Еще раз добрый день всем, уже официальный стриминг, да. Свою презентацию я бы хотела предварить несколькими замечаниями. Первое замечание – это традиционная благодарность в адрес организаторов, которые пригласили меня на столь замечательное и интересное событие. Оно действительно интересное со многих точек зрения, но главное, мне кажется, это уникальность сегодняшней, во всяком случае, темы заключается в том, что я, во всяком случае, очень часто ощущаю некую такую провинционализм и периферийность. Вы знаете, особенно это ощущается в академической среде, да, тогда, когда мы, в общем-то, лишены возможности обсуждать какие-то глобальные тренды, да, которые в мире уже случаются, они всерьез обсуждаются, исследуются, да, а у нас даже не затрагиваются. Да. И вот мне кажется, вот сегодняшняя тема, да, и сегодняшние события, в принципе, действительно, они вот в этом смысле они являются прорывными. Да. Вот, за что огромное спасибо. Второе замечание, это касается, оно скорее извинения по поводу, наверное, должного отсутствия академической культуры, которую я не смогу продемонстрировать. Это тем паче важно для меня, потому что, вы знаете, очень сложно после предыдущего лектора, да, Майкла, да, вот выдерживать столь высокую планку академичности и очень высокой такой исследовательской культуры. И сомнения по этому поводу у меня были очень большие. Я как раз-таки, наверное, была одним из тех людей, которые очень долго и нудно отбивались от приглашения, от участия в сегодняшнем мероприятии, именно потому что я боялась именно этого, потому что я человек не из академической среды, я не исследователь, и у меня были некие комплексы по этому поводу. Поэтому я попрошу быть уважаемых академиков, быть снисходительными. Да? Я, честно говоря, согласилась и отдалась в руки Эльмиры только из очень большой личной симпатии и глубокого уважения, которое я испытываю к Эльмире Нагаевой. Ну и теперь, собственно, мои соображения, заметки по поводу популизма и трендов. И главным образом я, конечно, буду говорить о политике. И я буду связывать популизм с той сферой, в которой я работаю. Да, это с проблемами права, правовой системы. И поэтому моя сегодняшняя презентация называется «Популизм и легитимность власти». В течение вот последних 2 дней мы говорили о проблеме возрастания популизма в политике и пытались выяснить природу всего феномена, начиная от попыток дать определение, выявление причин, попытками периодизации, да, в какие моменты популизм, экстремизм, да, возрастал, да, и заключение, заканчивая выработкой инструментов по противодействию. Резюмируя дискуссию, позволю себе заметить, что, собственно, как выяснилось даже вот из предыдущей презентации, популизм — это не новое явление в политике, да? Оно существовало, корни оно достаточно долгие, да? Но вот этот тренд усилился в последнее время, и, наверное, это связано с ростом демократических процессов по всему миру и демократических трендов. И мне кажется, что давние традиции популизма, да, они связаны в первую очередь с тем, что природа популизма тесно связана с природой человека, а именно желанием, в общем-то, нравиться. С одной стороны. С другой стороны, наверное, оно связано с природой самой власти, стремлением к устойчивости этой власти и в идеале для властвующих, да, наверное, продлить эту власть до бесконечности. И как здесь не вспомнить знаменитое изречение Поля Валери о том, что
власть без злоупотреблений теряет очарование. И, наверное, именно этим определяется связь понятий популизма и легитимности. В этом смысле рост популизма в политике есть следствие роста демократии. Наследственному тирану, в принципе, нет смысла заигрывать с толпой, с большой массой населения. Его власть определена и в этом смысле вечна. Да? Ну, устойчивость власти в современных условиях предполагает следование одному из основных требований демократии и ее легитимности. Легитимность включает в себя два компонента. Мнение народа или его значительной его части о законности данной власти, с одной стороны, и осознание самими правящими верхами своего права на власть, с другой. Восприятие правомочности власти в первую очередь зависит от способа становления или прихода к власти ее субъектов, а именно в результате свободных демократических выборов, политической революции или военного переворота. Первоначально правомочное становление власти, в результате, получается, демократических выборов, способствует утверждению согласия и отношения общества к политической власти, а также признанию права политической власти на управление обществом, народом, государством. Но само по себе это первоначально законное установление не является гарантией и последующей легитимности этой власти в случаях, когда она не оправдывает доверие народа. Современная история постсоветских стран на практике показывает возможность осуществления спланированных и технически исполнимых акций и соответствующих, легитимизирующих последующим процедур захвата власти. Происходящее позволяет нам увидеть не только борьбу за власть, но и самое главное, саму изменяющуюся власть в изменяющемся обществе. Мы видим новые свойства и проявления власти, ее меняющиеся и новые институты. И легитимность, то есть признанность власти в таких условиях, становится логичным и политическим требованием. В то же время риски роста популизма для легитимации власти возрастают. И в этом смысле, наверное, очень интересная история, новейшая история Кыргызстана, когда власть менялась. За последние 10 лет у нас дважды практически прошло смена власти не демократическим путем переворотов. Кто-то называет их переворотами, кто-то называет это революциями, неважно. Но эта смена власти, режимов, произошло не в результате выбора, а в результате все-таки насильственной смены власти. И тем интереснее нам, каковы последствия и насколько популизм, да, в условиях недемократической смены власти и режимов, да, насколько тренд популизма возрастает он и какие последствия он ведет. Если мы вспомним лозунги революции 2010 года, давайте: конституционная реформа, установление парламентаризма, деполитизация правоохранительных органов, реформа судебной системы, снижение тарифов на электроэнергию. Какие из этих обещанных реформ были выполнены? Практически ни одной из обещанных целей, да, в результате насильственного захвата власти, фактически ни одна из этих целей не была достигнута. За исключением на кратковременный период, да, действительно была конституционная реформа, была принята новая конституция, но и эта цель, в принципе, да, она была дезавуирована, скажем так, да, конституционной реформой 2016 года. И если все-таки все эти цели не были достигнуты, каким образом новой администрации удается все-таки удержать власть? Очень сильная критика, да? Но мне просто интересно, каким образом? Только за счет, на мой взгляд, только за счет роста популизма, только за счет, с помощью придумывания новых лозунгов, да? Это борьба с коррупцией, экспроприация экспроприаторов, национализация, борьба с многочисленными недопинками в виде
акаевцев, бакиевцев. Потом, значит, когда исчерпали себя, значит, это иностранные агенты появились. И вот последний тренд, новый, да, вот новый лозунг они придумали во время конституционной реформы. Борьба за независимость через проведение новой конституционной реформы. И одним из лозунгов проведения конституционной реформы сказали, да, вот мы хотим быть абсолютно независимыми от, не могут международные организации, там, ООНовские структуры, да, Евросоюз и Соединенные Штаты диктовать нашей супернезависимой судебной системы, да, следовать решениям, там, решениям международных судов по правам человека, в частности, Комитета по правам человека по делу Азимжана Аскарова. Да? Это же было введено в ранг лозунгов на уровне, на самом высоком уровне. Да? Об этом все время говорилось. Поэтому мне кажется, когда в условиях тренд популизма он будет усиливаться в тех государствах, да, где смена режима происходит вот таким неконституционным, то есть происходит неконституционная смена власти, риски увеличения популизма, да, в таких странах будут усиливаться. И на примере Кыргызстана и это еще тяжелее, это накладывается еще и тем, что, ну посмотрите, на самом деле, если даже в странах развитых демократии, да, устоявшихся институтов политических, да, с популизмом достаточно сложно бороться, да, то представьте себе, насколько тяжелы последствия вот, использования в широком формате популизма для таких стран, как Кыргызстан. У нас практически не было традиций независимой судебной власти, у нас не было никогда. И в условиях предшествующих режимов у нас не было независимой судебной системы. Судебная система всегда сидела под администрацией президента. Да? Может быть, на уровне Конституции провозглашалась ее независимость, но де-факто, да, в реалии, вся практика говорила, демонстрировала нам об обратном. Да? То есть, если в Соединенных Штатах Америки, да, вот по решению Трампа все-таки было решение Верховного суда Америки, да, которые, они все-таки есть институты, которые могут бороться с неконституционными злоупотреблениями, да, в наших странах этого нет. В наших странах практически у нас существует огромное количество, свыше 160, да, или 180 политических партий, да, но в реальности, да, де-факто, у нас политических партий как институтов, да, у нас их нет. У нас их фактически нет. Сколько бы мне ни говорили члены партии там, от Эмикена или СДПК, что это партии с 20-летним опытом, да, существования, на самом деле это все, что угодно. Это может быть группа по обслуживанию интересов лидера, да, но это сложно назвать даже с очень большой натяжкой, что это политический институт, что это партия. Вот. Поэтому я уж не говорю да, у нас существовали во всяком случае, противодействовать росту популизма могут такие институты гражданского общества, да, и традиционно, почему нас всегда очень любили западные институты и страны, да, что вот пионер демократии в Центральной Азии и так далее, да, нас и продолжают по старинке любить и по-прежнему называть нас так, да, но и у нас действительно гражданский сектор, он многочисленный, но выдержали ли мы проверку на популизм, вот гражданский сектор в последнее время, даже в ходе конституционной реформы? Я думаю, что, в общем-то, не очень сильно. И мне кажется, что это именно при последней администрации в 2010 году все-таки у нас они смогли, с одной стороны, вот эта очень широкая дискуссия по поводу иностранных агентов, да, часть гражданского сектора была запугана, появилось огромное количество гонг-организаций, да, правительственных, да, которые
финансировались частично, в том числе из правительства. Да, и в результате огромной кампании, которая развернулась в средствах массовой информации, а СМИ у нас традиционно, знаете, у нас всегда была очень сильная смычка между институтами гражданского общества и независимыми средствами массовой информации. Мы всегда солидаризировались друг с другом, и у нас была очень сильная такая кооперация. Вот администрация, пришедшая после 2010 года, вот эту смычку они смогли разрушить. И огромное количество наших партнеров в борьбе за демократию СМИ обрушились с невиданной силой на гражданский сектор. Мы получили просто страшный удар. В результате на сцене осталось всего несколько действительно независимых неправительственных организаций, которые не боятся назвать себя правозащитниками, да? Потому что сектор был разделен. И я думаю, что это была осознанная и долгосрочная стратегия со стороны администрации президента, да? Когда сектор поделили на хорошие НПО, да? Хорошие НПО – это те НПО, которые занимаются социальными программами и не лезут в политику, то есть не занимаются мониторингом выборов, да, не занимаются борьбой за независимость СМИ, за права человека. Да. Вот они занимаются там, но в лучшем случае правами, может быть, женщин, да, детей. Это хорошо. А вот если ты борешься, например, за независимость судебной системы, да, и ты говоришь о новой волне нападок на независимые средства массовой информации, это плохо, да? Эта стратегия сработала. И она сработала в первую очередь внутри сектора, потому что огромное количество неправительственных организаций просто ушли и стали говорить: а мы хорошие, мы не занимаемся правами человека, мы занимаемся социальными программами, да? Там, я не знаю, раздаем там помощь для уязвимых слоев населения, но, Боже нас упаси, мы политикой не занимаемся. Вот. И следующим институтом, который мог бы стоять на страже, это независимые СМИ. Здесь мы тоже видим, что СМИ, они после 2010 года был нанесен сокрушительный удар, потому что, с одной стороны, появились огромное количество фондов, которые финансируются российскими, скажем так, кремлевскими институтами, да, и появилось огромное, большое количество изданий, которые финансируются со стороны Российской Федерации, да, и они как раз-таки были в фарватере вот этой дискуссии против иностранных агентов и тому подобное, да, и в то же время очень многие политики, да, непонятно какого разлива, в том числе и крайне радикального толка, да, они стали стараться, прекрасно понимая силу средств массовой информации, да, они стали просто обзаводиться своими каналами, да, телевизионными, своими пиар-агентствами и своими средствами массовой информации. Да. Практически независимых средств массовой информации у нас остались единицы, и, наверное, самым главным флагманом здесь остается Азаттык, который тоже финансируется, в общем-то, не отсюда. Но поскольку основные независимые СМИ – это интернет-ресурсы, да, значит, главным идеологом по-прежнему остается первый, то есть ГТРК, да, который вещает практически на всю страну, а он, несмотря на название общественного канала, он продолжает оставаться практически государственным, да, то в этом смысле союзников в борьбе за установление демократических каких-то прогрессивных тенденций у нас очень и очень мало. Вот я же говорю, мы очень часто сейчас используем Азаттык и все. Практически все, но вот, может быть еще вот республика и так далее. И в этих условиях, безусловно, кампания по возобновлению репрессий в отношении всех тех институтов, которые имеют иное, отличное мнение от мнения, которые проецируются со стороны администрации президента, да,
она в этом смысле она достаточно успешна. Поэтому мне кажется, что 2010 год, вот я рада, Розы свой ко мне нет, а то я немного комплексовала, думаю, как я буду говорить вот сейчас жесткие такие вещи, да, но просто расцвет популизма, да, олицетворение популизма для меня в политике, да, это пост-2010 год. Тем разрушительные последствия, да, вот для меня, я, например, возглавляю практически крупнейшую неправительственную организацию, да, правозащитную, но это, грубо говоря, это адвокатская контора, да. То, что произошло с судебной системой, да, это просто катастрофа. Это просто катастрофа. Потому что в 2010 году устанавливались, например, такие институты, как был установлен официально провозглашен куратор всей судебной и правоохранительной системы. Если вы помните, это был Азимбек Анаркулович Бекназаров. Да? Тогда, и вот мы видели в 2010 году, когда прямо с администрации президента, не с администрации президента, а в то время временное правительство, да, вот член временного правительства, куратор судебной и правоохранительных органов, значит, Бекназаров, да, прямо писал и давал указания, по какому конкретному уголовному делу какое решение должен принять судья. И у нас эти были в письменном виде, у нас есть доказательства этого, понимаете? Это просто катастрофа. И это, да, сейчас задним числом мне говорят, что это было вот характерно только для 2010 года, но последствия-то остались, были созданы просто прецеденты этого кошмара, и последствия этого практикующие адвокаты и судьи до сих пор ощущают, и они углубляются и усугубляются еще и тем, что практически, что есть судебная реформа. Вообще независимость судебной системы, она устанавливается всего тремя главными мерами. Да? Это процедура отбора или назначения судейского корпуса, это процедура отзыва судьи и финансирование судебной системы. То есть, если вот этих три ключевых элемента для установления независимости судебной системы будут меры вот эти исполнены, да, судебная система будет, я вас уверяю, она будет независимой. У нас проблема реформы судебной системы, она не в том, что у нас нет грамотных судей. Я вас уверяю, потому что я работаю, я читала лекции для судей из Таджикистана, из Алматы, да, и так далее. Уровень подготовки наших судей очень высокий. Очень высокий. У нас очень хорошие судьи есть. Проблема заключается, ключевая проблема заключается не в том, что они не подготовлены теоретически или не имеют достаточного опыта. Проблема заключается в том, что им диктуют решения. И до сих пор эта практика диктования решений, диктата, по каким делам, какие принимать решения, она осталась. В 2010 году они начали это, да, и до сих пор эта практика осталась. Понимаете? И в этом смысле вот я возглавляю самую крупную адвокатскую контору, у меня работают порядка 30 адвокатов, да? Это одна из самых крупных адвокатских контор на территории нашей страны. И в то же время она одна из самых молодых, потому что ко мне приходят ребята примерно вашего возраста. Они ко мне приходят в качестве волонтеров, это студенты 4-5 курса, они приходят по набору, мы делаем конкурс, и они приходят для прохождения адвокатской практики. Да? И многие из них, они остаются и хотят, и волонтерят. И потом мы их по конкурсу отбираем на позицию там, ассистентов, юристов, самых талантливых, в кого есть смысл вкладывать, мы их вкладываем. И вот, в частности, сейчас все 3 моих зама – это мои бывшие студенты, которые приходили ко мне студентами, волонтерами. То есть это ребята очень молодые, и они мотивированы на изменения, они мотивированы на то, чтобы демонстрировать свои знания, понимаете? Но когда они приходят ко мне, и раньше тогда ни в аббатиевские времена, ни в акаевские времена, да, никогда из них никто не приходил и не говорил, у нас опускаются руки, чего помните, наша профессия теряет всякий смысл, потому что
выигрываю дело я или нет, зависит не от тех доводов, не от моей квалификации, не от доводов, которые я привожу во время судебных слушаний, а зависит от того решения, которое диктуется из Белого дома, с администрации президента. Какой смысл мне готовиться к процессу, если я знаю, что решение уже предопределено? Понимаете? То есть профессия юриста теряет смысл. Что может быть хуже и отвратительнее? Вот мы все говорим о реформе образования, но в стране должен, наконец, быть сформирован заказ на образованных. Если страна не в состоянии этот заказ сформировать, если, извините меня, социальные лифты работают не по признаку квалификации, да, а потому что есть папа, мама, дядя, который там, или еще что-то такое, вот это является основным, то какой мне смысл готовить самых... У меня одни из самых блестящих адвокатов этой страны работают у меня. Я в них вкладываю, я их отправляю за границу учиться, но они приезжают потом, да, и у них опускаются руки, и они говорят, ничего не зависит от моей квалификации. Это трагедия, это ужас. Вы понимаете? Я уверена в том, что, наверное, многие из вас относятся к категории законопослушных граждан и так далее, ни разу не сталкивались с правоохранительной или судебной системой, и дай вам Боже никогда не сталкиваться. Потому что на самом деле у нас вот это приводит к тому, что на самом деле это действительно страшная вещь, которая происходит сейчас с правом и с разрушением правовой системы. Это то, что очень сильно меня беспокоит. И мне кажется, что это во многом было продиктовано, вот это, как вам сказать, деградация правоохранительной системы, это во многом следствие того, что смена власти прошла не конституционным путем. Я прекрасно понимаю, что люди, которые пришли в 2010 году путем переворота, да, и на волне популистских требований, да, у них были очень сильные обязательства в отношении тех, с помощью которых они пришли, с помощью которых они захватили власть. Вот сейчас Эльмира упомянула дело по расследованию апрельских событий 2010 года. Для меня это самая яркая картинка, потому что тогда, когда людей привлекали к уголовной ответственности за расстрел так называемых мирных демонстрантов, не имея на руках никаких практических доказательств, и когда вот мы говорили о том, что этого делать нельзя, это противоречит принципам права, да? То, что в отличие от гражданского там, судопроизводства, в уголовном судопроизводстве стандарты доказательств очень высокие. И должна быть взаимосвязь между временем, местом, да, совершения преступления, да, и мотивацией. Да. И когда вот эти основные элементы, ни одного из этих основных элементов нет, а людей привлекали только потому, что вот он служил по киевскому режиму, да, все. Для меня уголовное судопроизводство, оно было разрушено, понимаете? И сейчас это дает последствия просто страшные вообще для системы управления страной. Но я об этом, собственно, неоднократно писала и говорила, но вся проблема заключалась в том, что мне вот те же самые мои, как бы сказать, мои знакомые, в том числе и Роза Исааковна, да, они просто, они это все понимали, но довод был только один. Мы не можем поступить иначе, потому что вот эти революционеры держат нас за глотку, и мы должны кого-то отдать на откуп, чтобы кого-то посадить, расстрелять и так далее, потому что этого требует вот эта вот толпа революционеров, которые нас к этой власти привели. Они же это говорили открыто. Вот большего заигрывания, цена популизма, понимаете, это были человеческие жизни и свобода людей. И последствия этого, они долгосрочные. И вот до сих пор, посмотрите, что у нас происходит, да? Любое правовое решение, да, оно чем сопровождается? Митинговщиной. Ну вот вчера вот Алмабета Шахмаматов, да, посмотрите, да? ГКНБ, это толпа пришла, она собиралась вытаскивать его насильственным способом. Сколько у нас происходит митингов около судов,
во время судебных слушаний, когда у нас судей избивают, адвокатов избивают, да, во время судебных процессов и так далее. Это страшная вещь. Вот это заигрывание, да, заигрывание с толпой, игра в популизм, да, она фактически разрушает основу государственности. Это посягательство на государственность идет. Ну, одним из признанных классиков социологии, немецкой социологии, Макс Вебер утверждал, что легитимность — это не только законность власти с формальных юридических позиций, а скорее это явление социальной психологии, состоящей в принятии обществом данной политической власти, или хотя бы в пассивном повиновении ей, или, иными словами, он квалифицировал, он говорил, что господство или власть означает шанс встретить повиновение. Как красиво, да? Власть — это шанс встретить повиновение. Ну, в современных демократических обществах легитимность основана, конечно, на первичности прав и свобод человека, выборности центральных органов власти и конституционной ограниченности сферы деятельности государства. Такого рода легитимность — это есть итог долгой социокультурной эволюции общества, превращение гуманистических принципов равенства, свободы, солидарности, справедливости в устойчивые черты образа жизни общества. Там, где только начинают основываться демократические процедуры легитимности, может наступать нестабильность, частая сменяемость правящих политических элит, быстрая смена правительств, неустойчивость политического курса. Но я смею заверить, что вот мы говорили о том, что является основным тормозом, да, для распространения популизма. Мне кажется, в этом смысле вот для меня, ну, может быть, это в силу того, что я работаю в этой сфере, но только власть, строго соблюдающая нормы права и правила игры, получает легитимность в глазах народа. Легитимность всегда связана с соблюдением строгой политической ответственности государственными и общественными деятелями перед своими гражданами. Макс Вебер выделил в качестве основных 3 способа достижения легитимности, отражающих мотивы подчинения. Это традиционная легитимность, которая характерна и преимущественно была присуща монархии. Да? Это традиционная легитимность, возникающая на основе обычаев, привычек повиноваться власти, вере в непоколебимость и святость существующих изданных порядков. Вторая — это легальная или рациональная правовая легитимность. Мне кажется, вот сейчас именно эта легитимность, она традиционна для современного общества, для стран, общепризнанных демократических стран, и она основывается на добровольном признании установленных правовых норм, регулирующих отношения управления и подчинения. И третья форма легитимности — это харизматичная легитимность, основана она на вере в исключительные качества конкретного руководителя, то есть вере в его харизму, которая очень часто доходит до обожествления и создания культа личности. Конечно, перечисленные 3 веберовских классических типа легитимации власти не ограничивают всех возможных способов. Зачастую они как бы переплетаются, и в чистом виде вряд ли они сейчас где-то в чистом виде существуют. Признаками падения легитимности власти являются рост степени принуждения, ограничение прав и свободы, запрещение политических партий и независимой прессы, рост коррумпированности институтов власти и сращение их с криминальными структурами, низкая экономическая эффективность власти, ведущая к снижению уровня жизни различных групп населения. Вот если мы посмотрим на перечисленные мною признаки падения легитимности власти, да, и как бы сделаем трансляцию вот к тому состоянию, в котором сейчас находится наше кыргызстанское общество, в преддверии приближающихся неумолимо выборов, да, президента. Да? На мой взгляд, все признаки падения легитимности власти, вот во всяком случае, какой-то признак в большей степени, какой-то признак в меньшей степени, да,
но они все присутствуют. Подводя итоги, хотела бы высказать следующее. Легитимность является основным стратегическим ресурсом власти, от которого во многом зависит ее дееспособность, авторитет и устойчивость во времени. Легитимность – это законность, согласие, взаимное доверие в отношениях общества, народа и политической власти, которое состоит в признании ее права на руководящую роль. И в заключение я хотела бы позволить себе привести цитату. Слова известного российского политолога Дибирова, который исходит с точки зрения, что нет нелегитимируемой власти, как нет беспричинных явлений. Легитимность составляет саму суть и природу политической государственной власти вообще, а следовательно, именно характером легитимности той или иной политической государственной власти определяются ее различные формы и режимы. Как явление, безусловно, могут существовать и существуют нелегитимные власти, правители, институты, государства, как существует и множество других явлений, не отвечающих своей сущности. Произведения искусства, не являющиеся фактически искусством, научные труды, не являющиеся наукой, технические устройства, не соответствующие назначению. Точно так же могут существовать и нелегитимные власти, держащиеся на штыках, обмане, подкупе и других столь же не соответствующих природе политической власти инструментов. Но в действительности такие власти и не существуют. И вопрос только случая и времени, через которое они прекратят свое существование в эмпирической реальности. Формально, существуя и сохраняя видимость власти, такая власть в сущности уже не существует. Я понимаю, что концовка, очевидно, не очень хорошая. В том смысле, что от меня в последнее время все время буквально требуют, чтобы я чуть больше, как это сказать, позитива. Вот у народа и так депрессивное состояние, мне очень часто говорят, а вы что, Паутина, вас послушаешь, вообще хочется свалить из этой страны как можно дальше и как можно надольше. Но вот, вы знаете, я все время говорю, что я при этом оптимистка, да? Но мне никто не верит после всех моих выступлений, да? Но я все время говорю, ребята, если бы у меня был хоть один шанс сказать что-то позитивное в отношении существующей системы, точнее отсутствия системы управления, да? Честное слово, я бы сутками напролет этот позитив исторгала. Но поскольку я пришла из... Я практик, понимаете? И поэтому, когда я вижу, что практически у нас сейчас это просто видимость судебной системы. У людей нет возможности, понимаете, вообще кому-то... Они пишут депутатам Джору Кинеша по поводу произвола в судебности, и нигде они не могут найти справедливость. Вот это страшно. И посмотрите, что сейчас накануне выборов президента происходит. Все государственные институты, да, они перестали вообще, не то что, они перестали функционировать и делать то, что им положено делать по закону, они вообще все в замершем состоянии. Они боятся принимать решения, потому что все ждут, когда придет новый властитель. Вот новый придет, а вдруг, вот суды, вот недавно мы там, очень политизированное дело, да, ну вот по тому же Адиле Турдукову, да, вот мы взяли за это дело, нам судьи в приватной беседе говорят, мы предлагаем вам избрать тактику защиты максимальное затягивание процесса. Желательно до осени 2017 года. Я говорю, а как мы можем это процессуально сделать, если там существуют сроки? А мне говорят, а иначе вы клиента потеряете. Потому что у нас, никак мы до ноября 2017 года, если мы примем решение, то оно будет негативное. Поэтому лучше вам затянуть этот процесс до ноября 2017 года. И вот я вас уверяю, то же самое происходит в государственной регистрационной системе, которая вместо органа исполнительной власти превратился просто в орган по организации
выборов, да? Они существуют от выборов до выборов, да? И возятся ни с чем другим. Они не занимаются практически документированием граждан, да? Перестали вырабатывать политику в этом вопросе. Они просто занимаются только списком избирателей. Говорят им, вот этот список избирателей, вот так составьте. Они составляют этот список избирателей. Потом говорят, нет, надо количество избирателей увеличить. Они занимаются увеличением списка избирателей. Понимаете? И вот эта перспектива существования режима, который фактически существует только от выборов до выборов, и решения принимаются в зависимости от команды, которые вот производят, даже не сам президент, а околопрезидентское окружение, потому что он отдал как бы на откуп. Но человек ленивый и прямо сам в публичном пространстве не стесняется признаваться. А я хожу на работу только 2 раза в неделю, или он в месяц сказал, да. Говорит, я вообще туда не хожу на рабочее место, да. Я вот у себя там в госрезиденции захочу премьер-министров и так далее. И человек не стесняется говорить. Потому что на работу он практически не ходит. Понимаете? Вот это. И в этом смысле, как противостоять популизму? Да, безусловно, только если будет достаточный уровень осознанности и ответственности у собственных граждан. Потому что единственным реальным механизмом призывать к ответу за популизм, бездействие являются только граждане. Потому что я еще раз хочу процитировать вот фразу Поля Валери о том, что власть без злоупотреблений теряет очарование. Любая власть, да, она всегда стремится к злоупотреблению. Понимаете? Это и единственным механизмом сдерживания этих злоупотреблений является давление снизу, за сторону, если граждане будут требовательнее. Но когда я вижу пассивность наших граждан, вот если честно, вот я организовывала, когда вот сидит Клара Сурмкулова, да, для меня это Клара Сурмкулова, она даже не является живым человеком. Для меня она явление, понимаете? И в этом и я к ней отношусь как к уникальному совершенно явлению, да, в постсоветской истории Кыргызстана, когда судья посмел в публичном пространстве продемонстрировать принципиальность, позицию. И поэтому я была одним из организаторов всех митингов в ее защиту, понимаете? И я думала, что народ, который столько раз, ведь это требование справедливости, оно весьма и весьма эгоистичное требование, потому что это затрагивает тебя непосредственно, не дай Боже, ты столкнешься с этой правоохранительной системой. То есть человек, это здравый эгоизм должен продиктовать необходимость активных действий и активного сопротивления вот этому правовому беспределу. Если честно, я была настолько наивна, да, в своей вере в то, что народ жаждет этой справедливости, что я думала, когда я организовывала митинг по ее защиту, я думала, он будет многотысячный. И что? Пришло 20 или 50 человек. Все. И в этом смысле, понимаете, вот это иждивенчество, что за мои права должна бороться там Джакупова, еще пяток правозащитников, да? За, может быть, еще 5 человек из СМИ, да? Самые такие, да? Вот это иждивенчество, вот до тех пор, пока мы не вырастем из вот этих пут иждивенчества, вот даже сейчас вот очень многие мои коллеги, даже из правозащитного сектора, да, казалось бы, это наиболее продвинутые, да, вот сейчас очень сильное беспокойство, и Эрика Марат, и очень многие говорили об этом, да, что да, сейчас сократилось финансирование гражданского сектора, да, и мои коллеги-правозащитники говорят, вот, Запад и Европа нас предали. Они так долго нас кормили, а сейчас вот вы знаете как? Да, безусловно, эта проблема фандрайзинга, она будет перед нами существовать. И, очевидно, это будет продолжаться.
Но до тех пор, пока мы сами не поймем, что, собственно, наша страна, да, она в меньшей степени нужна Максу, Питеру там, или еще кому-то, да, она в первую очередь это область ответственности моей и вашей, да, и потом в 10-й степени ЮСАИДа, Сороса и Госдепа, пока сознание этого не придет, у нас, в общем-то, популизм будет. Именно потому что, я не знаю, что еще должен сказать Алмаз Шаршенович в публичном пространстве, да, как должен оскорбить собственный народ, для того, чтобы люди восстали, я не знаю. Но вот будут выборы, да, и ведь народ мой опять пойдет голосовать за СДБК. И для меня это просто, это катастрофическое признание того, что несмотря на долгую традицию, да, и сильный, как мы говорим, в кавычках, там, гражданский сектор в Кыргызстане, основную функцию и основную задачу, которую стояла перед гражданским сектором, да, это воспитание гражданской активности и ответственности, мы, к сожалению, своей вот этого предназначения мы не выполнили. Нету гражданственности, мало ее. Или не в той достаточной степени, да, чтобы противостоять росту радикализму, популизму, иждивенчеству. Вот, собственно, и все. Но я надеюсь, что так как это заказ на позитив, я же забыла об этом, да? Я надеюсь, что вот вполне возможно те задачи, которые стояли перед моим поколением, мы не смогли его выполнить, и мы все-таки все родом из Советского Союза, да? Вполне возможно, что вы не страдаете этими рудиментами, да, переходного периода, вы это поколение новое, да? Без всяких предшествующих рудиментов. Да? Флаг вам в руки, ребята. Мы одна надежда на вас. Все. Мы сейчас будет сейчас вопросы или в конце? Я думаю, сейчас. Хорошо. Ребята, у нас есть возможность задать 3 вопроса Чекмандинову, и потом мы перейдем просто к другую секцию. Кому дать микрофон? Я сразу хочу повторить вопросы. Вы знаете, я работаю в сфере права. Юристы — это же народ такой, буквоеды, да? Поэтому как можно конкретнее, тогда вы получите как можно. Я не политолог, не социолог, поэтому как можно конкретнее. Здравствуйте. Спасибо за вашу презентацию, она была очень полезной. Мы всегда наблюдаем за вашими выступлениями и всегда мечтаем, чтобы вы присутствовали на наших предыдущих лекциях. Вот. Так что это для нас большая честь. Вот. Мы всегда за вами. Вообще, есть такой английский политолог, он говорил, что если народ перестает уметь читать законы, это общество автоматически переходит в стадию отсутствия демократии и постдемократии, да, аполитичное общество. И сегодня мы наблюдаем, что наше гражданское общество, да, многие говорят сильное, но когда ты спускаешься вниз, да, идешь разговариваешь, что мы приходим к осознанию, что наше гражданское общество не сильное. Да, и это референдум тому большая демонстрация. И вы сказали, что вот в связи с этим были проблемы с судьями. Да? У меня конкретный вопрос. Вы сказали, нужно сделать заказ. А вообще вообще в развитых странах есть профессиональный стандарт юриста и судьи. Да? Это заказ бизнеса и гражданского общества. В нашей стране возможно ли такое, или это уже есть? Если нет, что нужно сделать для этого, чтобы оно было? Да, потому что это независимый способ мониторинга и оценки судей, когда мы формируем портрет того судьи, которого мы хотим видеть, а не того судьи, который хотят нам показать. Да, и тот судья, который возвращает и уничтожает, по сути, становление нашего государства, то есть как в целом безопасность. Да? То есть от принятия одного решения впоследствии зависит наше будущее тоже.
Ну, на самом деле, постарайтесь понять, когда я говорю заказ от общества, да, ну, в отношении судейского корпуса это же достаточно условно, потому что все, что касается отбора судей, да, процедура расписана в законе, в законодательстве. И, в принципе, у нас неплохое законодательство. Проблема заключается в том, насколько мы требовательны, контролируем действия власти по исполнению законов. Понимаете, вся проблема же заключается в том, что у нас неплохой закон по отбору судей. Но тогда, когда мы видим, что власть, она этим требованием законодательства, она позволяет себе весьма, скажем так, она трактует законодательство по-другому, да? И оно этим требованиям их действия не соответствует. И общество, граждане, они молчат по этому поводу. Вот что тревожит. Потому что до тех пор, пока не будет системы контроля над властью, над ее действиями по соблюдению законодательства, закон превращается в фикцию. Поэтому заказ на процедуры заказа, что судья должен, существуют ведь стандарты, этические стандарты для судейского корпуса, существуют квалификационные требования, понимаете? Все это есть. Но кто формирует судебный корпус? Судебный корпус формируется двумя институтами. Парламентом, да? То есть парламент, они производят первое, то есть тогда, когда парламенты избирает людей, которые сидят, совет по отбору судей, да, это парламентскими фракциями формируется. И когда парламентские фракции в совет по отбору судей набирают людей, которые являются просто членами партий, но люди далекие от права, люди, не обладающие необходимой юридической квалификацией, как он может... Ну, извините меня, это все равно, что, например, мы конкурс на, объявляем конкурс на, не знаю, на врача, да? А отбор делают, ну, я не знаю, там, кто, юрист тот же самый, предположим, да? Это же понятно, что результат будет отвратительный. То же самое и здесь, понимаете? И второй уровень – это администрация президента, которая потом утверждает первый набор. А там сплошная коррупция. Там мы даже знаем ставки. На первом уровне, чтобы пройти совет по отбору судей, эта ставка доходит до 50 тысяч долларов. На втором уровне для судей Верховного суда ты должен стольник выложить долларов. Понимаете? Мы даже ставки знаем уже. Понимаете? Страна-то маленькая. Мы все друг друга знаем. Мы знаем ставки, мы знаем, кто как берет. Мы даже знаем, через кого берут. Понимаете? Ну, результат-то будет, понятно, плачевный. А требуем мы потом справедливости от судьи. Понятно, что судье первое, что приходит на ум, ему надо будет отбить те самые 150 тысяч, которые он вложил при прохождении конкурса. И в этом смысле выставлять требования безупречности к судье, ставя его в небезупречные условия, это не совсем честно. Поэтому мы должны спрашивать, в первую очередь, с политиков, из тех, кто эти законы должны исполнять должным образом. А здесь опять это ключевым, почему одним из ключевых инструментов демократии являются выборы. До тех пор, пока граждане не научатся в законодательный орган выбирать людей, которые, ну сейчас уже, я просто могу сказать, что это, но мы же сидим, вот я там посидела 1,5 года, вы же выбираете товарищей, которые не то что писать законы, они их читать не умеют. А при этом мы хотим жить хорошо и красиво. Ну так не бывает. Выборы. Вот что определяет. То, что определяет будущее, это выборы осознанные и ответственные. Поэтому настолько важны осознанность во время выборов и ответственность во время выборов. А большая часть молодежи на выборы не ходит. Правильно? В лучшем случае, вот один из, я всегда говорю, что, например, интернет-пространство, да, это
очень хорошо, с одной стороны, но обратная сторона, да, очень многие создается иллюзия, что ты активно участвуешь в социальной и политической жизни государства, сидя там на диване, да, и дальше они не выходят, они не ходят на выборы. И в результате мы имеем то, что мы имеем. Вообще вторая трагедия, мне кажется, это уже социокультурная, да, проблема, к сожалению, кыргызстанское общество, да, кыргызское общество, это общество разрывов, больших разрывов. Разрыв между интеллигенцией и собственным народом, образованной частью и маргинальной частью, между сельскими и городскими, между русскоязычными и кыргызскоязычными. Да? И вот это общество между теми, которые исповедуют, например, неолиберальные и так далее, но это уже традиционные вообще, но в принципе это общество разрывов. И самая образованная часть населения, да, она страшно оторвана от жизни вообще, то, которое творится в провинции. Я осознаю это, вот, например, для меня это было открытие моей собственной страны, это во время избирательной кампании. И я поняла, что насколько я не знаю жизни своего согражданина где-то в Баткене, да, в приграничном селе или в селе Лапашах. И в результате получается, что уровень образования там страшно падает, они настолько живут в замкнутом социуме, и просвещение в широком смысле слова, да, оно не проходит. Вот Кшиштов говорил о том, что реформы в Польше, они начались практически снизу, да, то есть это широкое просвещение, это реформа образования, да, и это реформа средств, то есть это местное самоуправление, да, а у нас все реформы, они диктуются где-то там кучкой политиков сверху, которые к тому же фактически, у них только одно целеполагание – приход к власти. Другого целеполагания нет. Поэтому все их лозунги, да, прихода, да, они потом остаются на бумаге, потому что на самом деле нет целеполагания, нет лидерства. Отсутствие лидерства, вот это тоже это. Но это и следствие, и причина, с другой стороны, мне кажется, того, что вот это общество разрывов, это трагедия. Спасибо за, на самом деле, очень такой, я бы сказал, очень революционный спич. На самом деле... С 2010 года я очень не люблю это слово, если честно. Хорошо, не буду больше использовать. Я очень, ну, честно сказать, я хотел насчет Аскарова и судебную систему спросить вопрос, потому что я недавно просто делал маленький ресерч, мне нужно было сдать. И с одной стороны я подумал, что это хорошо, что вылезла проблема с Аскаровым, потому что если бы она не вылезла, мы бы не были так просвещены, насколько у нас проблемы глубокие. Потому что именно вот такие судебные процессы помогают осмыслить, где нужно больше работать и с кем нужно работать. И вот то, что процесс прошел, все вот эти проблемы, критики, то, что Атамбаев даже был в Евросоюзе, и там тоже сказал свое видение, и даже поменял Конституцию. Как вы видите прогноз? Как она будет дальше развиваться? Потому что если смотреть на президентские выборы, например, Темир Сариев говорит, что он хочет опять поменять Конституцию, да, это его предвыборная кампания. Скорее всего, Темир Сариев имеет хорошие шансы, если сейчас послушать экспертов. Какие у вас прогнозы, как юрист, в какую сторону будет идти наша правовая система, судебная система, и какие методы вы уже используете или у вас есть в планах противостоять или содействовать? Чуть-чуть обзор будущего. Ну, вы знаете, вообще юристы, да, это народ такой, который исследует в основном факты, и это прошлое, да, поэтому прогнозами на будущее мы стараемся не заниматься. Вот. Относительно дела Аскарова, я просто хочу, чтобы вы очень четко понимали, что на самом деле дело Аскарова — это же абсолютно политическое понятие, это демонстрация абсолютно политической зависимости судебной системы. Потому что там были
это было настолько явные процессуальные нарушения, да? Ведь Комитет по правам человека в своем решении, он не утверждает виновность или невиновность Аскарова. Он говорит о том, что были вопиющие случаи нарушения процессуальные, да, в деле Аскарова, да, и поэтому они требуют пересмотра этого решения по вынесенному приговору, потому что они говорят, это не соответствует стандартам доказательства в уголовном судопроизводстве. Понимаете? И они доказывают, что они говорят, что там нет утверждения о том, что он виновен или не виновен. Там выявляются процессуальные нарушения, что вот здесь-то были нарушены права, здесь применялись пытки и так далее. И, следовательно, доказательства, добытые незаконным путем, применяться не могут и так далее. Поэтому они требуют пересмотра решения. Я думаю, что судьи это прекрасно понимают, любые юристы это прекрасно понимают. Но дело было, вы понимаете, в 2010 году власти Кыргызстана, поскольку действительно произошла страшная трагедия, множественные жертвы человеческой в результате националистических столкновений, да, и поэтому политики, поддавшись под влиянием популизма, желая заработать очки в глазах националистического большинства, да, они дали установку судьям. Вот этого человека мы должны признать виновным. Вот он был выбран фактически козлом отпущения в этой ситуации. Это абсолютно вот яркий пример популистического решения. Тем самым они, конечно, загнали себя. Но даже в этой ситуации, посмотрите, как власть пыталась использовать уже второй раз один и тот же кейс одного и того же человека уже в 2016 году, уже по другому поводу, по поводу изменения Конституции. То есть в первом случае они этот кейс используют, и второй раз повторно используют этот же самый кейс, но уже под соусом необходимости внесения изменений в Конституцию. И ведь националистически настроенное большинство, оно же поддалось этой риторике, это сработало. А раз это сработало у граждан, значит, националистическая риторика принесла результаты. И я вас уверяю, при таком качестве политики и политиков, да, значит, эта националистическая риторика принесла им положительные результаты, они будут это повторять, использовать. Они будут, потому что вот сегодня такое качество политики у нас. Ну и относительно того, что я еще раз говорю, до тех пор, пока общество во время выборов не будет демонстрировать свою способность формировать заказ на приличных политиков. Вы знаете, оснований для оптимистических прогнозов еще долго-долго не будет. Еще долго-долго не будет. Если вы помните, в 2011 году, когда начинались парламентские выборы, я очень жестко критиковала, и я говорила, если во время парламентских выборов 2011 года население не в состоянии будет дать оценку действиям Временного правительства и тех политических сил и политиков, которые привели к развалу судебной системы, к межнациональным столкновениям, за которые никто не понес ответственности. И если вы проголосуете за эти политические силы, то я вас уверяю, вы знаете, позитивных изменений в нашей стране не будет, потому что народ продемонстрирует, что политик ни за что не отвечает. И, следовательно, злоупотребления будут продолжаться. Ведь мы в 2011 году банковские ячейки мы знали, что были разбазарены? Знали. Кто виноват в националистических столкновениях на юге, знали? Знали. Мы же все это знали, и мы, тем не менее, проголосовали за те же самые политические партии, за тех же самых политиков. Так
Так что же мы сейчас, в 2017 году, простите, стенаем по поводу того, что вот это у нас нет позитивных изменений. Мы в 2011 году свой выбор сделали, мы отдали эту страну на откуп безответственным политикам. Все, пожинаем плоды. И до тех пор, пока мы не станем взрослыми и осознанными, это будет. Вот в этом, это и есть, как вам сказать, мы же все хотим демократию. Вот это обратная сторона демократии. Реальная демократия – это ответственность. Чулпан-Мединовна, вы отметили очень важную, на мой взгляд, проблему образования в регионах, и зачастую, что политики не представляют, какого рода нужды, какого рода необходимости есть в регионах. И да, существует проблема низкой явки, низкой политической активности населения, да, молодежь не идет на выборы, но я хотела бы узнать ваше мнение о следующем. А что делается политиками, что делается прогрессивными партиями, оппозиционными партиями для того, чтобы вызвать интерес именно в регионах, чтобы люди приходили на выборы? Потому что, вот следя за недавними выборами в местные Кенеши, некоторые партии активизировались за полгода до этих выборов. На мой взгляд, это неправильно. Партии власти, они активно используют политические стратегии. Вот стиль, они говорят, что хотят услышать люди в регионах. Они их активно включают в свою стратегию и говорят в приграничных областях, что мы решим ваши проблемы, и только мы можем это сделать. И это элемент популизма, вот как бы связанный с темой сегодняшнего форума. А что делается оппозиционными партиями? И как вы думаете, что должно быть сделано? То есть, может быть, это побольше такого рода встреч, разговоров, постоянных разговоров с молодежью, с населением в регионах? Или другие какие-то методы? Спасибо. Мне очень понравилось сочетание оппозиционные и прогрессивные. Я рада, что вы настолько позитивны, значит, это в своих оценках. Ну, хорошо, пусть будет так. Но на самом деле, мне кажется, вы знаете, тенденция ведь к снижению активности, выборной активности, да, это ведь это тренд, характерный не только для Кыргызстана, это глобальный тренд. Да? В принципе, активность во время выборов по всему миру, она достаточно, и она снижается, да, во всех странах. Меня беспокоит даже не столько это, сколько, посмотрите, активность во время выборов проявляют маргинальные слои населения. Вот я буду рада, если в целом, пусть не повышается активность в целом, да, но если повысится активность среди наиболее образованных, среди тех, кто должен быть локомотивом изменений. А я вижу, что проблема-то заключается не в том, что у нас в целом низкая явка населения во время выборов, а в том, что она традиционно высокая среди маргинальных слоев, а тенденция по снижению выборной активности среди тех, кто наиболее образован, да, она ведь падает. И до тех пор, поэтому, извините меня, партии, рост популизма с чем связан? Партии делают ставку на маргинальные слои, потому что именно они являются главными избирателями. Это извините, не фейсбукчане, не те, которые наиболее продвинуты. Они вообще не электоральные, они политические партии, я сразу говорю, никто из политических партий, из политических лидеров не делают ставку на продвинутых. Они говорят, они для меня не важны, потому что они не придут. Они на выборы не придут, и они не сделают мне голос. Мне проще поехать, а маргинальные слои – это как раз-таки те, которые падки на популизм, на популистические лозунги, националистические, там, да, религиозные. Почему так исламский фактор растет? Вот на что делается. Поэтому в этом смысле, до тех пор, пока не появится вот электоральная активность среди наиболее продвинутых людей,
мы будем иметь вот тут такое качество политики. Все равно, насколько бы страна, вот казалось бы, Кыргызстан, ну, во всяком случае, в регионе Центральной Азии очень долгое время славился как раз-таки среди экспертного сообщества именно тем, что это была достаточно грамотная страна, да? Где есть квалифицированные кадры, где есть с кем работать. Но наиболее продвинутые, они ушли в сектора, там, в международных организациях работают, да? А там тоже запрещено политикой заниматься, да? Очень жесткие такие эти. Они занимаются в экспертном сообществе. Они, все, никто из тех, кто наиболее грамотный, они находят себе средства для существования в тех секторах, где запрещено заниматься напрямую политическими процессами и в них участвовать. Мы политику отдали науку маргиналам. Постарайтесь понять. Посмотрите на, ну, в принципе, на бэкграунд всех политических лидеров, всех политических партий, наиболее весомых. Что вы хотите, ребят? Что вы хотите? Вот все этим сказано. Мы отдали эти все. Мы политику отдали науку маргиналам. И при этом хотим, чтобы наши заказы, да, учитывались. Не будут учитываться, потому что мы не являемся электоратом. Политики это страшно прагматичный и циничный народ. Вы либо электорат, и в этом смысле у политика есть интерес к вам, либо вы не электорат, и тогда им наплевать. Вот и все. Потому что политика — это сфера, где это борьба за власть. Вы поймите. Либо с твоей помощью я этой целью своей достигаю, либо в этом смысле есть ты, нет, ты меня не интересуешь. Вот и все. Это цинично, но это правда. И, как вам сказать, я вас уверяю, что альтруизма в политике очень мало. Поэтому, когда появится достаточная электоральная база, которая будет требовать, чтобы в программе того или иного политика был очень сильный компонент по развитию образования и просвещения в регионах, они будут требовать. Это будет тема активная и актуальная именно с точки зрения принесения голосов. Я вас уверяю, все политики ринутся и будут говорить о том, что они будут заниматься реформой образования там и так далее. Понимаете? До этого времени это интересует только просвещение и образование, их интересует только с точки зрения получения большого количества электората, там, учительства, да? И поэтому во многих программах они говорят, мы повысим зарплату учителям. Вот вся реформа образования. К чему сводится у всех политиков? Потому что это вот голоса учителей. Все, видения нет. А вот когда начнут электорат требовать, слушайте, мы больше не можем, когда бизнес-сообщество будет говорить, слушайте, а нам не с кого пройдет, я просто как работодатель говорю, да, вот я понимаю, да, у меня сейчас пошли люди, которые на конкурс дают документы, они в слове заявления умудряются, выпускники юрфаков умудряются 3 грамматические ошибки делать. Это вот закройте глаза, вот слово заявление, да, это ж надо долго думать. Вот я долго думала и говорю, слушай, я час буду думать, я так не смогу это слово написать. Умудряются. Вот там. И до тех пор, пока не будет вот заказа на это. Все же, почему говорят, ключевое это выборы? Вот все зависит в этом смысле. Максимум власти у народа это время выборов. Максимум власти. Все остальное это последствия уже. Вот и до тех пор, пока мы не научим народ вот этим максимум власти грамотно пользоваться в день выборов, мы будем получать такой результат. На меня уже выразительно смотрят организаторы. Все, да? Спасибо.